Спортивна рубрика, так, ми тут, ми вже на сцені. Власне, Спортивна моя рубрика а, починає вас надихати на а, різні. А... Події можливо на ті цілі, які ви собі запланували самого ранку, можливо, ще з вчорашнього вечора. Доброго раночку, я вітаю свої студії власне на сцені інструктора з тайчі цигун з Даоської жіночої йоги. Це Олена Бурко. Доброго ранку вам а, як ви себе почуваєте? Я так розумію, що а, даоську йогу можна жіночу виконувати не обов'язково в спортивному одязі, як я наприклад сьогодні да, Так, це правда, його можна робити в свободної одежді. будет это спортивная одежда или любая другая одежда, которая позволяет нам расслабиться uh -huh. и почувствовать энергии, которые рядом с нами, принять их в себя. Угу. Ну сьогодні нагадуємо, що тема нашої програми це як все ж таки вийти заміж. І е, я пропоную дивитися цю програму не лише дівчатам і жінкам, які ще не знайшли свої пари, але і жінкам, які вже одружені для того, аби вони відкрили свій потенціал сексуальний середини і для того, аби ваш чоловік побачив вашу енергію в очах. Давайте ми подивимося перш за все, відео, яке ми підготували сьогодні, аби е, зрозуміти, що таке да та цигун. і ви це поясните нам. Згодні? Піднімаємо руки вверх до рівня легких. Це техніка тайчі цигун, правда? Долазки і практики. Права легка, ліва легка. Тобто це як, як медитація відбувається? Легких. Що це зараз впливає? Всі упражнення в долгих практиках – це медитативне упражнення. Удаляємо це. Очищаємо ще лівкі, чисті легкі. легкі. Угу. Давайте тепер продемонструємо один із варіантів, те, що ви показали. Наскільки воно впливає на жіночу енергію, наскільки вона може відразу відкритись. Женська енергетика дуже чувствительна і дуже тонка. И привлекательность женщины – это прежде всего энергия любви и сексуальная угу. энергия. Так. А, мужчинам очень нравятся такие женщины, которые излучают энергию любви и которые сексуально наполнены. А, все упражнения в долских практиках, они а, используются для наполнения энергией. Угу. Открытие сердца и э, сексуальная энергия – это все медитативные упражнения. Мы сегодня можем сделать открытие каналов, через которых энергия течет. Это наши ручки, угу. каналы, э, средняя точка, точка лаогунь угу. посреди ладошек. Э, и это энергия на наших стопах. Угу. Э, наша связь с землей для женщины очень важна. Насколько она наполнена энергиями земли, насколько здоровы ее почки, когда мы втягиваем энергию земли через ножки, мы ее сохраняем в матке, в области нижнего дантяня угу. Когда мы активируем наши железы, мы тоже всю энергию со опускаем вниз. Вот, угу. собственно, кажучи, просто сейчас давайте начнем с рук. Тобто, какую праву мы можем делать с помощью рук? И на что она спрямована? Угу. Тобто, мы делаем массаж. А, да. Прежде всего нужно расслабить ум. Опустить свой ум про что можно не думать например от не про что не думать Тут то то без работы отпустить ум погулять ага. а, и погрузиться вглубь себя а, присоединиться к себе почувствовать что говорит твоя душа почувствовать себя как женщину в женских энергиях и массируем центр ладошек открывая точку лао огонь Если ручки у женщины холодные, соответственно, энергия входит плохо. Если ножки холодные, энергия тоже циркулирует угу. и поднимается в тело плохо. Почему у женщины всегда холодные ноги и болит голова? Я можно тебя позаботить. Вот ладно, за помощью таких правда? да? с помощью даосских практик мы гармонизируем ум, сердце, душу и физическое тело. Угу. Чтобы промассировали ручки. Но с другой стороны, не обязательно самостоятельно а, вправо, да, массажировать руки. Можно это же может работать и хлопость влюбленный, или человек, правда? Ну, конечно. Это лучше, человек берет тебя за ручку, И массирует всегда. Мастат, <laughs> так, так. Да. Это же может быть параллельно, например, с человеком. Да, пусть он открывает точечки, массирует, но дальше пусть он сидит рядышком и наполняется от женщины, которая уже получает энергии земли. Ага. Ноги. Что можно работать с ногами? А, нужно выработать, прежде всего, в себе привычку, чтобы ноги плотно стояли на земле и ни в коем случае их не перекрещу. А, а, тут не может так сидеть. Желательно так не сидеть, потому что нарушается связь с землей. А земля – это энергия здоровья, богатства и долгой жизни. Так. Связь с землей – это плотная стопы. Неважно, на каком этаже мы находимся, на 28 или мы сразу стоим босиком. Здесь угол 90 градусов, угу. копчик подкручен, спинка ровная, плечи расслаблены, макушкой потянулись вверх. А, и просто, просто тягнем до Мы тянемся кверху. И тем, тем самым мы еще работаем, мы расслабляемся и открываем себя для... Мы расслабляемся открываем себя на наш день. Сегодня прекрасное утро. Мы входим в этот день женщины. Ми відчуваємо стабільність і защищенність від землі, і uh -huh. ми відчуваємо нашу путіводну звізду, яка витягує нас все час вверх за макушку, Вона uh -huh. нас веде по жизні. Так, але тоді, як от такі вправи, наприклад, вони демонструють оту от сексуальність, яка є в жінці, як чоловік може побачити її наприклад, десь на відстані і зрозуміти, що ось вона іде, моя богиня, з якою я хочу дружитися. Якось ці вправи допомагають, може просто так сидіти. как бы еще угу. рассказать. Прежде всего, упражнения нужно делать регулярно. Это 5-7 минут, лучше утром. Когда женщина наполненная, она излучает определенное свечение. Это свечение идет от ее органов, от ее чистоты, от ее позитивных эмоций. Угу. И, конечно же, это наша аура. Когда наша аура сильная, она светится ярко. А мужчине это нравится, и он тянется к такой женщине. Uh -huh. То есть это определенные вибрации, которые женщина излучает, излучает ее тонкие тела. Uh -huh. а если идет вибрация на уровне сердца, uh -huh. Это, это наша доброта, это то, как мужчина видит. Но, а, я а, ее... а, а можем... что, что может быть, быть например, такие срухи от женщины, или погляд очей, или, например, очи, как у вас есть краво цветы, То есть, как этого достигнуть? А, вот. Знаете, даосы говорят, Ничего не делай специального для этого, все произойдет само. Только занимайся собой, угу. занимайся своим развитием. И ничего специального, каких-то манипуляций делать не нужно. То, что светятся, глаза, глаза это зеркало души. Это чистота души, это энергия сердца. Uh -huh. а то, что женщина привлекательная как как сексуальная женщина, это наши внутренние половые органы. Uh -huh. Прежде всего, они должны быть здоровыми, потому что больные органы не могут излучать ну, а яркого свечения. Внутренние половые органы, можем якось их вы... натренувать, например, и как? И что-то бывает. Да, можно сделать массаж. Массаж груди и массаж... Давайте пробуем. Ей... Давайте сделаем. Давайте покажите, это правильно э работает. Ручки всегда теплые, растираем ладоши. Угу. И первое, что мы делаем, мы разгоняем лимфу из-под опускаем ее вниз и в сторону. Ребрышки растираем угу. с одной стороны, с другой стороны, чтобы не было застойных явлений. Угу. Человек положили. Но это мы все делаем, конечно же, без мужчин. Мы готовимся к, ко встрече к нему, мы готовимся, что он появится в нашей жизни или перед нашим свиданием. А, растираем ключик. Угу. Потом складываем палы, ручки вот так и растираем нашу ямочку. И Теплоты и расслабленные. Все, угу. очень, все очень спокойно, чтобы в спокойной обстановке домашней. Дальше активируем наш центр ручек и присоединяемся к груди. у нас Я у друзья, у нас С нежностью и с любовью всегда прикасаемся к себе. Потому что любовь к себе – это первое, силикон, что? По силикон побачить в любом случае. А вот если мы будем выполнять такие вправо регулярно, она будет увеличиваться природным методом, и э, это будет пометно, да? да? Она, а навис... может, а мы можем регулировать наш размер груди, да, узкими практиками, это правда. Потому что все в голове нашей. И э, ну вот эти упражнения, которые вот мы делаем, массажируя нашу грудь 36 раз в одну сторону. Угу. 36 раз в другую сторону. Угу. А, когда это энергетическое упражнение, мы действительно чувствуем наполнение в груди. Мы представляем, визуализируем картину, как боги-богиня занимаются любовью. А может быть, это ты богиня. Угу. А может, это вы богиня. Да, может быть, это я богиня. Женщины все богини. Женщина, Каждая женщина по себе очень привлекательная. А вона індивідуальна і особлива. Кожна жінка uh -huh. сама по собі очень красива. Так, але я знаю, що ви ще якісь існують більш оригінальні методи, так більш для досконалення, так, нашого сексуального енергії, того, аби чоловік все таки побачив, що ми варті того і давай, іди до мене сюди, бери мене і йдемо таки одружуватись. Є існують, є так називається нефритові яйця, правда? Ви їх принесли з собою. Yeah. Я зараз вам покажу друзі. Давайте що це. Расскажите, расскажите, что это? Камень Досованный. нефрит. Камень нефрит э, всегда э, славился своей энергетикой. Это женская энергия. Вот в таком вот камушке. Эти камни привезены из Таиланда от мастера Монте Качи. Э, они сами из Бирмы, то есть мастер их заказывает в Бирме, мы их используем для работы с сексуальной энергией. Угу. Но мы не будем показывать, потому что да, нас мы не будем видеть, это показывать. Э, э, когда мы используем... Такие вот маленькие шарики, да, это как тренажер. Uh -huh. э, усиливается наша сексуальная энергия, усиливаются мышцы, и, конечно же, женщина становится более чувствительной, чувствительная к, и мужчина становится чувствительным тоже больше к такой женщине. Uh -huh. а вы, я помню, мы когда с вами вот здесь волновались, вы мне рассказывали, что как несправы, какие раскрывают, то есть сексуальный потенциал женщины, да, и видя которого очи стают мокрыми, да, то есть что это за справа? Uh -huh. Всегда, когда мы наполняемся энергией, мы на вдохе втягиваем энергию в себя. Когда мы отдаем энергию, мы на выдохе ее отдаем. А для женщины она может регулировать и управлять своей энергией, в том числе сексуальной энергией. Сделали вдох, втянули энергию в матку, угу. сделали еще вдох, втянули. Это наполнение так. энергии. Мы можем это делать в любое время дома, независимо ходишь ты угу. на регулярные практики или нет. Если мы хотим привлечь внимание мужчины, мужчину всегда привлекают влажные глаза. Угу. А, все, что нам нужно сделать, ну, конечно, можно капать туда капельками слизистой, просто, слезы, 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 да. просто вдыхать. А, наоборот, на выдохе угу. нужно сжать мышцы промежности и на выдохе э, на выдохе сжимать. То есть, если так делать семь раз, э, расширяется зрачок глаз. И вот, э, вот это и есть то, что женщина, она излучает энергию. Угу. Олена, а вы за Это очень да. классно. Я буду все работать. Обязательно вы замижня? Да, у меня и есть И вы познаем любимый... с помощью этих методик? Э, вы знаете, мои девочки, которые ходят постоянно на практике, конечно же улучшается их, их жизнь в плане того, что они встречают мужчин. Но именно своих мужчин. Угу. Потому что мужчин всегда рядом очень много. Но очень многие женщины бывают еще несчастны рядом с мужчинами. Угу. Точно так же, как и мужчины с женщинами. Важно На стріть Так, так це найважливіше. Олена дуже вам дякую. З нами була Олена Борку, це інструктор стайчі цегун, а, майстриня з доської жіночої йоги. Я вам дуже вдячна. Ви поділились з нами а, доскональними вміннями і знаннями, які я наприклад обов'язково буду впроваджувати в своєму особистому житті. Дякую, друзі. Через невеличку паузу ми з вами знову зустрінемось. Повернемось далі буде ще цікавіше.